Настав час студійної частини програми Молодіжний портал. Всеукраїнський фестиваль молоді відвідала делегація від Харківської області. Варто зазначити, що до участі були запрошені найактивніші представники регіонів України. Отже, учасники фестивалю Молоді люди Харківщини з представниками департаменту молоді та спорту Харківської облдержадміністрації вітаю вас у нашій студії. Людмила, запрошення на всеукраїнський фестиваль молоді це справжній успіх для нашого регіону. Чим запам'ятає... Эта идея, насколько она важлива? Это мероприятие первое подобное в Украине. Многие регионы проводят на своем уровне подобные мероприятия, форму молодежи, как они их называют. Но всеукраинский такой большой фестиваль молодежи – это первый. И хорошо, что Киев его, скажем так, все регионы объединил. И Министерство молодежи и спорта занималось организацией и проведением этого фестиваля. Фестиваль очень интересный в каком смысле. Много интересных событий там была насыщенная программа. То есть он длился два с половиной дня, можно так сказать. И был насыщен и культурной программой, и была э, выставка, посвященная лучшим достижениям в реализации молодежной политики каждого региона. И каждый регион туда привозил, ну вот, что посчитали нужным. То есть лучшие проекты, лучшие рекламные акции, лучшие рекламные акции, я имею в виду социальную рекламу, лучшие, э, скажем так, достижения, которые, ну вот, Мероприятия не организовывают, то есть э, работа в этом направлении. То есть организация мероприятий, отчеты с этих мероприятий было очень интересно посмотреть на другие регионы, продемонстрировать наши достижения. Как они... выглядала Харьковская область на э, Всеукраинском фестивале молодежи? Ну, во-первых, мы возили туда 12 представителей Харьковской области. Э, ребята, представители молодежи, ну, студенчества и рабочая молодежь. Там было 12 секций, на которых они выступали, принимали участие. Кто в какой степени был подготовлен, так и принимали участие. Вот. А на выставке лучших достижений мы представляли наш проект круглогодичного центра оздоровления и отдыха АИСТ, который будет создан на базе существующего детского оздоровительного лагеря АИСТ в Змейском районе. Вот макет мы возили, очень красивая презентация получилась, все очень хорошо на самом деле. К нам все подходили, такой интерес вызвала наша презентация, ну, презентация нашей области. Вот, все спрашивали, а что это у вас будет? Нигде такого еще нет, нигде таких проектов крупномасштабных нет, никто на такое еще ну, не, не отважился, скажем так. То есть наша область первая, и если мы его закончим, а мы его закончим, мы его, как говорится, добьем, вот все будет хорошо, и это мы действительно будем одними из первых, и я думаю, останемся лучшими. Женю, вы среди тех счастливчиков, кому удалось потрапить до участников фестиваля, поделиться своими впечатлениями. Да, я один из 12 участников, которым посчастливилось принять участие из от Харьковской делегации. С моей точки, с моей стороны, да, мы очень принимали участие в работе секции под названием молодежное предпринимательство и молодежная занятость. Безусловно, очень интересно, безусловно, очень хорошо, что Министерство молодежи и спорта выступило инициатором такого мероприятия, потому что оно собрало себе лучших представителей, лучшие проекты, лучшие направления деятельности в рамках реализации молодежного предпринимательства и молодежной занятости. Очень интересным моментом, что касается молодежной занятости и молодежного предпринимательства, было того, что все участники форума могли поделиться своим наработанным опытом и своими достижениями в рамках реализации программы молодежных трудовых отрядов. Мы для себя узнали много нового благодаря форуму. Дякую. Виктория, для вас это интересный опыт был? Ну, вы знаете, каждый опыт по-своему интересен. И в данном случае я хочу сказать, что вот э, Всеукраинский фестиваль молодежи – это такая вот э, фестиваль, который принесет и в дальнейшем много пользы нашей молодежи, которые смогут себя проявить, которые смогут показать свои таланты, на что способны. Что касается вот впечатлений в общем, то очень, скажем так, потрясла атмосфера, дружелюбие, атмосфера э, единства, скажем так, не было никаких политических подоплек в связи там, с разными областями. То есть все ребята были нас собраны, все ребята были, скажем так, едины. Да, представляли проекты, проекты очень интересные, каждый проявил себя по-своему. А также в по программе, скажем так, всего этого фестиваля были не только представлены там проекты, еще были экскурсии у нас по городу Киеву на авиационный завод, что для общего развития и досуга, культурного развития. В общем, впечатления были очень позитивные. Позитивные, мне понравилось, и э, есть, скажем так, что можно подчеркнуть для себя в дальнейшем для работы. Ну и также э, есть желание, конечно, участвовать в дальнейшем, чтобы э, создавать новые проекты, выигрывать гранты. Так что все, я думаю, что у Харьковской области впереди. Вот. И я думаю, что мы были там не последний раз. Дякую. Виталий, что нового вы для себя открыли? Что вам наибольше сподобалось, Что можете рассказать про работу вашей в секции, которую вы представляли? Ну, наверное, я немного похвастаюсь. Не только мы для себя что-то новое открывали, но и мы смогли открыть для других областей что-то новое в своем опыте, в проведении наших мероприятий, привести какие-то позитивные примеры из нашей деятельности, о том, как организовывается деятельность, так как я принимал участие в секции, которая была была посвящена патриотизму ну и соответственно презентовал там опыт работы нашего военно-патриотического объединения Динамо и соответственно э было приятно, когда другие участники из разных областей э, смотрели широко раскрытыми глазами на те мероприятия и на тот опыт, который имеем сегодня мы в Харьковской области. И я не постесняюсь сказать, что э, в некоторых моментах наш опыт является уникальным, и э, мы, наверное, в каких-то моментах, мы не будем на них заостряться, но, наверное, все-таки идем впереди, как говорится, планеты всей. Вот. И это немаловажно. И было приятно, что мы все-таки смогли чем-то отличиться. И, кстати, те рекомендации, которые я вносил в резолюцию комитета, было приятно услышать, что эти рекомендации попали в общую резолюцию и были, как бы, легли на стол в соответствующее министерство и как бы, по задумке даже самому президенту Украины. Будем надеяться, что все те напрацювания, да, наработки, которые мы сделали в процессе форума, они получат свое отражение Даліше розробки законодавчої бази і в регуляторній політиці государства, і все-таки молодіж отримують позитивний ефект от форума. Людмила, всеукраїнський фестиваль молоді це гарна нагода, перш за все, заявити про себе. У рамках фестивалю відбулася також виставка презентація досягнень регіону. Чи вдалося дійсно справити враження на делегації інших регіонів України? Звісно, ми при. во- первых все ребята очень хорошо выступили на секциях я комментарии о выступлениях о вот интересных предложениях которые они вносили в резолюции каждой секции там просто какая система была значит на каждой секции были занятия по итогам этих трех занятий когда они пообщались пришли к общему знаменателю они выдали каждая секция свою резолюцию и потом только избранные пункты из этих резолюций попали в общую вот. И было приятно, что действительно, вот как Виталий уже заметил, многие наши предложения, предложения наших ребят, нашей молодежи, были внесены в общую резолюцию. Мы их услышали, когда озвучивали эту резолюцию на общем сборе в последний день. То есть интерес был, и интерес был неподдельный. Кстати, был проведен очень-очень интересное мероприятие. было На стадионе Олимпийский был проведен товарищеский матч значит, между представителями власти, представителями Киевского городского совета и между участниками. В команду участников нашей футбольной команды входил Евгений у нас, он играл в футбол. Ну, единственное, что мастерство Евгения немножко не помогло и выиграла команда власти. Но это понятно, потому что капитаном этой команды был Лебрус Тадеев, известный спортсмен, вы же как бы знаете, понимаете, вот, поэтому... Э Сражаться с ними было достаточно сложно. Это очень интересное мероприятие, которое сближает власть и молодежь. Виталию, для вас какое была наискравейшая подия с Украинского фестивалю «Молодь»? Наверное, делить фестиваль на более яркие и менее яркие мероприятия не стоит. Я хочу сказать о том, что в принципе, участие в таком фестивале да, для представителей любой молодежной организации это уже является определенным индикатором, поскольку в Харьковской области очень много общественных организаций, в том числе молодежных организаций, но большинство из них реально не рабочие. Вот. И для молодежной организации получить приглашение на участие в таком форуме ⁇ это уже определенная галочка о том, что эта организация является не просто действующей организацией, а в каком-то понимании лидером в своем направлении. И это уже является даже, как знаете, для визитки организации определенным таким бонусом, который добавляет веса в глазах общественности, скажем так. Конечно же, молодежным лидерам интересно участвовать в таких мероприятиях. Более того, когда наши идеи выносятся на всеукраинский уровень, как было уже правильно сказано, есть возможность обмена опытом, потому что действительно мы показали наши достижения, но и нам, если честно, есть чему поучиться у других областей. Людмила, а как мотивировать нашу молодь а, занять активную позицию в жизни и а брать пример с <coughs> наших гостей сегодняшних? Знаете, Катя, на самом деле наша молодежь и так активна, просто мы их почему-то не видим. То есть мало рекламы, мало работы непосредственно с молодежью. Я когда вот мы посещаем вузы, я вижу ребят, которые полны энергии, которые полны желания что-то делать, как-то себя реализовывать. Но у них нету, нет еще алгоритма действий, нет еще механизма отработанного, чтобы человек пришел в вуз, и вот у него глаза горят, и он говорит, я там хочу сделать что-то для города. И чтобы он пришел до каната, ему не сказали, ну, Пойди, убери в общежитии, я не знаю, ну что-нибудь такое. Не так, чтобы ему сказали, а сказали, да, ты хочешь, а что ты хочешь делать? Как, может быть, у тебя есть социальный проект или у тебя есть что-то такое. Человек в первый раз, он, конечно, придет и скажет, нет, у меня ничего нет. Ну, то есть, у меня ничего нет, я ничего не сделал. Но в следующий раз он уже пойдет с социальным проектом, с какой-то презентацией. То есть он свои мысли структурирует, систематизирует и принесет в готовом виде э своему первоначальному руководителю, то есть в декана, декану. А дальше ректорат и уже, может быть, или сразу как бы, в Харьковский областной центр молодежи. То есть нет еще такого алгоритма отработанного, нет механизма. Поэтому мы сейчас этим и занимаемся, чтобы всех оповестить, что есть такой центр молодежи, что вы можете приходить, приносить свои проекты, переносить свои идеи, что мы поможем в их реализации. То есть у нас действительно есть Чим допомож молодежі з людьми можна роботи, люди повинні просто нас знати. Я гадаю, що після виходу в ефір нашої програми вся наша молодь, молодь нашого міста та області буде знати, куди треба звертатися. Це нагадуємо департамент у молоді та спорту Харківської Держадміністрації. Я дякую, що ви завітали до нашої студії, поділилися своїми враженнями. Нагадаю, ми познайомились з делегацією від Харківської області, що відвідала всеукраїнський фестиваль молоді, куди були запрошені найкращі представники регіонів України. Програма Молодіжний портал триває. Залишайтеся з нами. Ефір програми Молодіжний портал закінчується. Вмикайтеся у наступну середу о 16.30. Ви знаєте, з нами завжди цікаво. З вами була я, Катерина Тригуб. Вже чекаю на наступну зустріч. Па-па!